Самосвідомості мені здається, що це такий приємний і природний шлях, щоб е, зрозуміти свою історію, свою культуру, і саме через це зрозуміти, що ти є частиною цього народу. Здесь для розуміння для культурного обміну прекрасно. Да? прекрасно для... Е, скажем так, сглаживание острых углов между иногда странами, политикой, да, то есть потому что люди обычно участвуют просто заинтересованные, увлеченные, не связанные с какими-то там глобальными, да, там политическими проявлениями, потому что их самовыражение это вот реконструкции, да, исторические, и они поэтому прекрасно между собой ладят и на разных языках и все это замечательно. И, наверное, все-таки для национального э, все, самовыражения это тоже важно, потому что ну, если брать какие-то исторические моменты, когда там твои предки да, где-то что-то победили, да, то есть и идентификация человека с вот теми героями, которые э, как-то там проявили себя, ну, это, конечно, прекрасно, потому что люди начинают по-другому переоценивать свою... Кровь, свою нацию, принадлежность к каким-то определенным корням, что тоже является психологическим. Да? То есть, когда мы говорим о ментальности, мы говорим о психологическом здоровье, потому что оттуда идут корни, ну вот особенно у славян, у нас, у украинцев, да? это говорит о наших узах семейных, да? почитании семьи, родителей, православия, ну и многих таких аспектов что очень подчеркивается в этих исторических реконструкциях, да, то есть там э, какие-то вещи такие, которые идентифицируют человека с нацией. Что это прекрасно и в понимании себя, и в понимании мира, что в э, жизни в истории были разные моменты. Где-то побеждали, где-то проигрывали, но все равно оставалось да, вот это единство людей. Тут есть это на все мы бачим, что это все-таки победы победостойный, так как альтернатива не нездоровым и не полезным, Да, мы можем говорить о том, что это замечательное такое, ну, в общем, хобби, которое и приносит и удовольствие, и отвлекает человека, да, от рутинной обыденности, да, это замечательно, потому что ну, многие хобби, которые связаны, да, я не беру хобби, которые связаны с, со спортом или с саморазвитием, самоуверен, какими-то там тренингами, а все-таки ну, очень много сейчас вредных привычек, к сожалению. Поэтому, если есть возможность, все-таки меняйте какие-то вредные привычки на более приемлемые хобби в выходные дни. И тогда вы сможете почувствовать себя более уверенными, более а, успешными. Є така думка, що наше життя взагалі гра. Перша з правил якої, що ніби це не гра, а насправді я бажаю кожному з нас вдачі, мудрості, натхнення, вірних рішень та надійної команди. А ми чекаємо на ваші листи за нашим постійним мейлом. Життя ще простіше. Не прощаємось. Я все время как-то вот Успокоилась по поводу наших отношений. Думки материальные и кожное звучит в нашем не выпадкова, мы сами замовляем. Сюжет мне всегда везло на мужчин. Меня очень многие любили. Ну и я, наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго, но замуж почему-то так и никто не взял. Я очень люблю, чтобы мне мужчины дарили подарки. Как-то же цивилизация существует, уже не поубивали все друг друга, хотя пытались многократно. Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь. Сказал, что у него есть другая, он ее любит. Нападає на разову. Практично всегда любовний тривогоні щастя нікому з учасників цього тривогника не приносить. Бути коханим та потрібним – необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше ніж її давати. Але й тут є питання: не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем. Не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Чоловіків тиранів потрібно або каструвати або саджати до в'язниці. Не важливим мужчина біжать жінки. Ми ж хрупкі красиві. Коли піднімається високий рівень страху, Ми не можемо осознавати і понімати, що происходить на самом ділі. І ми не видимо виходу саме, що ужасне. Наші жінщини. Им не хватает любви, ласки. И э, на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена. Ходила, искала его с дочкой. Потом тянула домой пьяного. Жить с алкоголиком можно. Только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить. Яку роль людина відводить собі у відносинах зі світом, складається ще в дитинстві? Дитина кохана, й улюблена в родині, приймає любов світу до себе як належне. Важно пам'ятати зросли ну тим більше дітелям, а тому, що внутрі каждого рібенка іспитува цілу бурю. эмоций, и поэтому важно говорить с ними на языке чувств и эмоций. Захвастить свою дитину взрослым, дитина еще чувствует повагу и любовь до себе в родине, меньше шукает авторитетов на улице. Мы знаем о золотой молодежи, которая позволяет себе достаточно девиантное поведение. Семейное життя – шлях сложной работы не только двух людей, человека и дружины, а и двух их родин. А мама – это сущий ужас. Она сказала, что я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы уровне ужасно. Я должна спасти сына. Но у нас отношения хорошие со свекровью. В последнее время у меня каждое утро для меня это каторга. Я очень боюсь стареть. Мы становимся бабушками, дедушками. Это здорово каждый раз, в любом возрасте можно находить вещи, которые будут нас вдохновлять, позволять нам жить очень такой красивой интересной жизнью. Мы не поддерживаем жодної конкретной психологической школы, мы не поддерживаем религийных течений. Наши эксперты – освещены практичные психологи самых разных направлений. Счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету.